Давайте посмотрим, кто на пороге. Молодой человек, во-первых, пожилая дама, во-вторых, еще два джентльмена-ухажера чуть попозже, и еще один король. Ну все, девочки, смотрите, сколько здесь, аж 3 короля вам вышло. Вот, ну смотрите, здесь может быть один, как что-то письмо, посылку, какие-то документы может принести. Два других с какой-то дальней дорожки будут. С какими песнями они здесь? Ой, что-то жаловаться вам будут. Вроде как любовная история, но на самом деле здесь этим мужчинам нужна ваша помощь, поддержка, а кому-то даже в материальном плане. Вот такие женихи пошли нынче.